Здравствуйте! Сегодня мы познакомим вас с перцем чили, одним из самых противоречивых ингредиентов в кулинарии. Кто-то не может жить без него, а кто-то зарекается хоть единожды в жизни попробовать его. С точки зрения пользы и химического состава продукта, перец – настоящий кладезь полезных нутриентов, которые обязательно должны находиться в рационе здорового человека. Между тем, существует целый ряд противопоказаний к употреблению чили. Сегодня мы расскажем, так ли полезен перец, сможет ли он кардинально повлиять на здоровье и кому точно не стоит увлекаться пикантным продуктом. На сегодня в мире известно около 30 разновидностей перца чили, который представляет собой жгучий и острый овощ, используемый в кулинарии в основном для приготовления различных специй и приправ. В Европу перец чили привез Христофор Колумб вместе с табаком, фасолью и другими овощами. А называют этот вид перца так вовсе не в честь страны Чили. Просто на ацтекском языке слово «чили», от которого и возникло название овоща, обозначает «красный». Чили – ингредиент, который доступен только здоровым людям и только в малых количествах. Любители острых ощущений должны понимать, что чрезмерное употребление такого активно действующего продукта рано или поздно приведет к нарушениям функциональности желудочно-кишечного тракта. Сегодня перец чили признан очень востребованной приправой. Его еще называют острым перцем, стручковым, красным, горьким. Высушенный и молотый перец чили носит название кайенского турецкого овоща. Данный продукт не всегда имеет красный цвет. Его острота зависит от стадии зрелости и сорта, но в любом случае это довольно вкусная и очень полезная культура. Основным биологически активным веществом чили является капсаицин. Именно он придает острый вкус. Помимо капсаицина, овощ богат на витамины группы В, К, ПП, С и А. Входит в его состав и бета-каротин. Также есть минеральные вещества, например, калий и железо, фосфор и магний, медь и марганец, цинк и селен, кальций и натрий. Такой богатый состав благотворно воздействует на все системы и органы человека. К тому же продукт низкокалорийный. В 100 граммах всего 40 килокалорий, поэтому его смело можно включить в рацион во время диеты. Чили может принести много пользы. Не зря известные повара так любят добавлять его в свои блюда. Кстати, в красном жгучем перце содержатся эндорфины, гормоны счастья. Именно они вызывают желание есть продукт снова и снова, несмотря на его остроту. Во время употребления перца чили у человека учащается пульс и сердечный ритм, зрачки расширяются. В организме производятся гормоны удовольствия эндорфины. Поскольку они относятся к опиатам, возникает чувство эйфории. Как раз по этой причине некоторые люди испытывают настоящую зависимость от острых блюд. Следует очищать перец от семечек, так как принято считать, что больше всего его в семенах. На самом деле максимум капсаицина содержит пористый белый слой внутри перца. Именно он создает пресловутый перечный жар и заставляет человека метаться от одного стакана ледяной воды к другому. Но не следует бояться, что очищенный перец утратит пикантность и остроту. Наоборот, это даст почувствовать максимально раскрытую и органичную вкусовую палитру. Шкала жгучести Сковилла была названа в честь американского ученого-химика Уилбора Сковилла, который изобрел ее в 1912 году. Как ни удивительно, но он не был поваром, а был фармацевтом. Он придумал очень простой способ измерить остроту перца, основанный на способности человека воспринимать жгучий вкус. Единицами измерения служат части воды с сахаром, которые нужно добавить к такой же части перца чили, чтобы пробующий не ощутил вообще никакого тепла во рту. Например, одна часть измельченного перца поблана потребует примерно 1500 частей воды, чтобы человек вообще никак не заметил его присутствие в растворе. Первоначально Сковилл измельчал различные перцы и смешивал их с сахарной водой, а затем тестировал их вместе с группой дегустаторов, которые медленно подтягивали эти растворы. Затем он понемногу разбавлял растворы, пока они не переставали обжигать языки дегустаторов, после чего присваивал номер каждому из перцев на основе количества разведений, необходимых для того, чтобы убить его жгучесть. Что именно измеряет эта шкала? Концентрацию капсаицина, активного ингредиента, который вызывает ощущение тепла на наших языках. Сами измерения делятся на кратные сотни. Обратите внимание, что одна часть на 1 миллион разведений воды оценивается в 1,5 единицы шкалы Сковилла. Чистый капсаицин – вещество, которое делает перец таким жгучим, оценивается в диапазоне от 0 до 16 миллионов единиц шкалы Сковилла. За 0 принято считать сладкий болгарский перец, так как он совершенно не острый. Стручковый перец пепперони – 100-500 единиц.
Перец Анахайм – 500 тысяч единиц. Это тройка наиболее мягких перцев. Начиная с перца Рокатила – 1500-2500 единиц. Шкала переходит от мягких и теплых к горячим сортам. Он слегка сладковатый на вкус и отличается приятным фруктовым ароматом. Начиная с отметки в 100 тысяч единиц, все перцы характеризуются как взрывные. И открывает эту элитную группу перчик родом с Ямайки – ямайский жгучий перец. Перец Скорпион Тринидада – 1 200 000 – 2 миллиона единиц. Рядом с ним садоводы вынуждены носить противогазы и защитные костюмы. На небольшом острове Тринидад он входит в состав слезоточивого газа. Каролинский жнец – 1,5 миллиона – 2 миллиона 300 тысяч единиц. В это трудно поверить, но самые отчаянные парни соревнуются в скорости поедания этого огненного овоща. А в 2016 году уроженец Ямайки по имени Уэйн Арджента умудрился съесть за минуту целых 22 перчика, чей общий вес составил почти 120 граммов. Настоятельно не рекомендуется пытаться повторять за ним, поскольку можно устроить своему организму дикий стресс, который еще неизвестно чем закончится. Участится сердцебиение, поднимется температура, возникнет сильная головная боль и острая боль в желудке, которые потом придется лечить еще очень долго. Дыхание дракона – 2,5 миллиона единиц. Этот перец, названный в честь валлийского дракона, официально является самым жгучим, и эксперты настоятельно рекомендуют смельчакам не глотать его целиком, поскольку это может привести к летальному исходу от удушья или анафилактического шока. Максимальный показатель – это невыносимо остро. Кстати, капсаицин используют в медицине в составе пластырей, настоек и мазей от отморожения. Однако метод исследования Сковилла имел очевидные недостатки. Например, представьте себе, что вам нужно определить уровень остроты перца Каролина. Для этого его придется разбавить 2 миллиона раз и дать попробовать 5 испытуемым. На это может уйти не одна неделя тестов, не говоря уже о субъективности оценки. Поэтому сегодня тестирование остроты перцев проводится не так субъективно, как 100 лет назад. Тест Сковилла был заменен высокоэффективной жидкостной хроматографией, которая измеряет тепловыводящие химические вещества перца и оценивает их в единицах остроты аста. Среди острых перцев одно из первых мест по шкале Сковилла занимает перец из Японии – таканацуме. Его также называют ястребиный коготь и петушиная шпора. Первоначально выведенный в Соединенных Штатах этот высокоурожайный овощ широко распространился по всему миру. Этот вид перца относительно редок в Японии, потому что большинство перцев, продаваемых в этой стране, выращивается за границей. Сейчас это основное блюдо японской кухни. Этот перец получил свое название из-за своей клешневидной формы. Стручки, выращенные из семян, созревают от зеленого до красного за 85 дней. Перец чили ястребиный коготь растет вертикально на густых кустах, достигающих высоты около 60 сантиметров. Спелые красные перцы обычно сушат и используют для приправки разнообразных блюд. Таканацуме ценится за отчетливо богатый аромат, вкус и непревзойденную пряность. Агротехнические приемы выращивания перца чили практически ничем не отличаются от перца сладких сортов. Его также высеивают на рассаду, пикируют, закаливают, и только при полной уверенности в отсутствии возвратных заморозков и достижении растениями 10-15 см в высоту, это примерно через 2 месяца после высева семян, высаживают в открытый грунт. На открытом воздухе перцам ястребиного когтя нужна хорошо дренированная почва и минимум 6 часов солнечного света в день. Единственной и главной особенностью ухода за чили является его склонность к формированию мощного куста и непрерывное цветение. Опираясь на эти морфологические качества, можно помочь растениям в формировке путем прищипывания верхушечных почек и удаления лишних цветков. Первый прием позволяет увеличивать декоративность кустика. Второй
размер и качество плодов. Следует регулярно поливать растения, но не переусердствовать, так как излишняя вода вызывает плесень, гниль и другие заболевания. Стоит знать и о том, что все жгучие перцы отзывчивы на удобрения. По этой причине их хорошо выращивать на заранее унавоженных грядках или еженедельно подкармливать с момента образования первых плодов золой, либо любой другой подкормкой, применяемой для томатов. Как правило, перцы чили лучше всего растут, когда почва слегка высохла, а толстый слой мульчи будет подавлять сорняки и сохранять влагу. Особенностью чили является постепенное созревание урожая. Но в этом и его преимущество. Ведь плоды данного перца можно употреблять и полностью вызревшими, и недозрелыми. При этом, чем более спелые перчики, тем более жгуч их вкус и тем больше в них сладости. Ближе к осени сбор перцев чили рекомендуется производить в недозревшем виде. На качестве урожая это особенно не отразится. Перчинки дозреют и дома. А вот растения смогут сформировать дополнительный урожай. Перец чили используется в нескольких видах – сушеном, подвяленном и свежем. Если со свежим все понятно, то об остальных можно сказать несколько слов. Во-первых, это специи. Обычно они представляют собой смесь пряностей, не просто дополняющих друг друга в вопросе вкуса, но и усиливающих аромат и способствующих лучшему усвоению. Во-вторых, в кулинарии широко применяют просто молотый перец чили. Его добавляют в салаты, соусы, тушеное мясо, бульоны. Кроме того, чили отлично подходит для маринования. Им усиливают вкус супов, борщей, кладут в пиццу. Подходит он и для заморозки. Однако прежде чем поместить его в морозильную камеру, стручки выдерживают 3 минуты в кипятке или слегка обжаривают. Хорош данный продукт и в подвяленном виде. Вывешенный за хвостики он не только сохраняет свои полезные свойства на протяжении всего зимнего сезона, но и является отличным украшением кухни. Есть люди, для которых острый перец в блюде способен испортить весь аппетит. Есть те, кто нарочно добавляет в свои блюда остренькое, а есть совершенно другая категория людей. Это те, кто принимает участие в соревнованиях в южной провинции Китая Хунань по поеданию острых перцев. Такое зрелище по-настоящему не для слабонервных. А уж об участии и говорить не приходится. Соревнования проходят в начале июля, когда температура в этой местности достигает 40 градусов по Цельсию, да еще и влажность высокая. Соревнующиеся погружаются в перец буквально по самое горло и едят его без устали. Каждому конкурсанту выдается тарелка с 50 перчинками, которые они должны съесть за 60 секунд. В прошлом году победитель поедания острого перца на скорость смог съесть 15 перчинок за минуту. Нынешний победитель поглотил сразу все 50 штук. Условия конкурса таковы, что участники должны не просто съесть перчинки на скорость, они при этом должны еще сидеть в воде с перцем, что тоже в своем роде дает жару конкурсантам. Эти перчинки, конечно, не такие острые, как те, которые доводится есть конкурсантам, так как медики боятся, что слишком острый перец в воде может сильно ожечь кожу. Несколько участников не смогли выдержать, так как в 40-градусную жару, да еще и с горьким перцем во рту, они просто оказались на грани обморока. Вода из бассейна тоже мало помогает. После контакта с перцем она также приобретает легкую горчинку. Поэтому некоторые участники взяли с собой пол-литровую бутылку обычной воды. По другим условиям конкурса участники должны были есть перчики и при этом сидеть в ванне, наполненной горячей водой и перцем. Это еще то удовольствие. Однако на него подписались 10 человек. Победила 20-летняя девушка И Хуан, съевшая за минуту 20 острых стручков. Ей дали звание «Королева чили» и подарили слиток золота весом 10 граммов. На этом все. Если вам понравилось это видео, ставьте лайки и подписывайтесь на канал. До новых встреч!